Святині прибули з Києва і виставлені у тимчасовому приміщенні храму ікони Казанської Богородиці для поклоніння віруючих. Як розповідає інок Володимир, ці святині прибули до Дніпродзержинська для духовної підтримки. Прямуючи хресним ходом по різних містах, ікони пройшли тисячі кілометрів. При цьому на їх шляхове час відбуваються чудесні зцілення і дива. Святині допомагають віруючим і зцілюють від недугів. А для Дніпродзержинців це ще й свого роду благословіння на будівництво нового храму. Сама икона Богородицы Десятиная известна тем, что перед ней было явление самой Пресвятой Богородицы. Это случилось пять лет назад в праздник живоносного источника в городе Киеве. И после того, как вот это событие случилось, икону начали приглашать Крестные хода в 2009 году, практически целый год, икона была в крестном ходе по Украине. Вот. Икона Спасителя кровоточащая чаще известна тем, что в свое время она по молитвам одной благочестивой э, христианки э, начала мироточить кровью и кровоточить. И возле этой иконы потом э, с, начали случаться множество всяких чудесных таких э, исцелений и помощи перед молитвами по этой иконе. Особенно она помогает э, людям, которые одержимые, э, которых, э, или же э, люди, которые скажем так, больше это э, связано с тем, что люди э, одержимы, скажем так, своей волей. Вот тогда таким образом тогда и, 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 икона помогает этим людям и, и частичка мощей игумена э, радонежского Сергия э, великого святого это один из восьми столпов э, на, православных э, на Руси, поэтому как бы э, молясь перед иконами, перед, перед мощами святителя преподобного Сергия Радонежского, мы получаем исцеление, получаем благодать Божию. У нашему месте святыни пробудут до 9 серпня. Отец Владимир ежедневно служит здесь литургии. Литургия начинается в 8 часов утра, вечерняя служба в 17 часов. В течение дня акафисты, молебны с акафистами Пресвятой Богородице, Спасителю и преподобному Сергию Радонежскому.